Наша печка серская. О, с утра затопила. Ой, хорошая печка. Эти топится. Но я чистила стекло, но она опять закоптилась. И бросила, не стала. Вон, огонь видно. Вот такая печка у нас. А когда брикетов это бросила, такая жара была в доме. Тепло так. Сейчас вот мы перекроем. Раз, чтоб тепло было. Вот так. Потом закрываем заслонку. Полностью не будем закрывать. Вот так. Заслоночку. Все, теплится. Вот такая наша. Тут надо, конечно, для дров. Но мы много не приносим. Немножко принесем. И все. Поэтому вот это для дровяника нам это не нужно. Вот так вот выглядит. Вот так. Нормально. Хорошо. Мы тратим меньше дров, чем такой печкой кирпичной. Тут топили долго, чтобы протопить дом. А это очень отличное. Мне нравится, мужу нравится. Натапливается быстро.